Девочки, приветик. Давно не виделись. Видео записываю со второго раза, представляете? Первый раз записала немножко. И что-то у меня там оборвалось. Жалко. Ну ладно. Дубль 2, так скажем. Хочу вам похвалиться, девчонки. Я себе купила новую игрушку. Смотрите. Что-то мне так захотелось. Рекламу посмотрела. Это мультипекарь Редмонд. Вот. Тут очень много панелек разных. Их можно докупать еще. Вот. Тут можно венские вафли делать, и сэндвичи, и маленькие пиццы. В общем, я-то как бы и на плите могу. Ведь я больше для своих пацанов. Тут так настолько все просто, девчонки, так настолько все просто. Главное, тесто правильно замесить. Рецепт есть. Книжечка с рецептами. Где она? Сейчас покажу. Вот. 50 рецептов. 50 рецептов. Что хочешь. Что хочешь, пожалуйста. Вот. То есть разберется даже малыш. Тут на каком режиме, что делать, сколько минут. Вот. В общем, вот такая вещь. Я Егору показала, он мне даже сам сделал венские вафли. Представляете? Вот. И сэндвичи. Вот такой. Они бывают маленькие. Вот это вот маленький. Надо было большой купить. Про. Про он в 2 раза больше. То есть, если тут, например, вот у меня как раз тут для венских вафель. Смотрите. Можно сделать, видите, и тут панельки, они все съемные. Вот. То есть тут можно за раз сделать 2 вафли. 2. А вот про там 4. То есть в 2 раза больше. Вот. И вот их много. Их в комплекте много. Именно в этой модели. Я сейчас не помню сколько уже. В общем, тут целая коробка. Целая коробка. И я, правда, еще, знаете, докупила себе делать печенье, эти самые орешки. Вот такие вот. Есть орешницы специальные продаются. А это вот здесь делать. В общем, вот такая вот штука. Тут у меня еще... это для сэндвичей, панельки. Они вот все вот... вот эти были в комплекте. Еще можно отдельно докупать. В общем, мы с Егоркой рады. Мы с Егоркой рады. Тут еще можно через приложение смотреть рецепты. В приложении. А модель, знаете, какая? Redmond RMB M607. Такой дядька улыбающийся. В общем, прикол, девчонки. Вот я как не поеду в видео или куда-то, мне обязательно нужно что-нибудь зацепить. Обязательно. Я без этого не могу. Какую-нибудь новинку. Хотя можно было все это как бы и самим сделать и так. Но тут намного проще и быстрее получается. Вот, она потом достаточно быстро остывает. Панельки снимаешь, моешь, меняешь. Тут и пицца, и омлетик. В общем, это вот самое оно, когда неохота возиться вот с плитой. Самое оно. Тем более, когда дома мужики, пацаны. У меня, сами знаете, у меня 4 мужика дома. Для них это вообще. Вот. Вот такие пироги, девочки. Сейчас вот сижу, жду Егора. Поставила картошку варить. Егора и мужа жду. У меня на тренировку пошел. Скоро закончится, скоро приедут. Я поставила варить картошку в мундирах. Сейчас обжарю с колбаской, наверное. У меня еще курица есть вареная. Можно, в принципе, и с курицей обжарить. Ну что, ну прикиньте, купил картошку, горох, вот такую. Послала его вчера за картошкой мужа. Говорю, купи картошки. Картошки почищу, пожарю. Я вот такую чистить вообще не могу. Девчонки, ну вот, ну что это, ну мелкая прям совсем.
Я ее помыла быстренько щеточкой и в большую кастрюлю. Сейчас она варится, обжарю ее. Прям у меня сковородка такая здоровая есть. Я либо в ней, либо в казане люблю делать. Обжарю, будет там на ужин. Салатик настрогаю, сделаю. В общем, вот такие дела. Вы на меня не обижайтесь, что каждый день у меня не получается снимать. Потому что они постоянно мельтешат возле меня. В кадр они просто не любят у меня попадать. Ну, не любят. Вот. И ведь специально, зараза, так сделают, чтобы мне видео пришлось удалить. То какое-нибудь словечко скажут, то еще что-нибудь. Ну, мужики. Мужики. Вот. Сегодня, значит, день у меня сумбурный. Я кручусь, верчусь целый день. Толком ничего не сделала. Ночью не выспалась, спать мне не давали. Храп стоит на всю квартиру. Муж толкала, ночью толкала. 0 эмоций. Вообще 0. Вот. Ну, короче, я под утро только и уснула. Ужас, ужас. Под утро уснула, а мне ребенка в школу будить. В 7 подъем. Сегодня поспала. И так, короче, весь день. А без храпа, знаете, вот прикол в чем? Он у меня когда работал по сменам, то есть вот ночью, допустим, он работает, и никто под боком не храпит. Тоже что-то не хватает. Не, ну правда, и тоже что-то не хватает. Вот. Тоже крутишься, вертишься. У меня одна знакомая, она жила напротив железной дороги. Долго-долго. Вот. Сначала она замуж вышла, приехала туда, к мужу. Не могла никак привыкнуть к этой железной дороге, к грохоту. А потом они квартиру купили, ну, от матери уехали. В тихом райончике, в хорошем. И говорит, прикинь, говорит, мил, я, говорит, уснуть не могу без звука поезда, чтобы аж это самое, говорит, вибрация была, говорит, когда поезд шел, прям вибрация была по полу и по окнам. Вот. Я, говорит, настолько привыкла, не могу, говорит, от этого. И она себе на телефон включала, когда спать, фоном железную дорогу. Ну, шум поезда. Вот. И я также говорю, с храпом тяжело уснуть. А когда нет под боком, и тем более не уснешь. Вот такие вот, девчонки, мои дела. Я, конечно, стараюсь, пытаюсь, хочется что-нибудь. Ну, не будешь все подряд снимать, да? Как мы там с собакой гуляем, как мы там что-то кушать готовят. У меня не кулинарный канал, у меня так поболтать. Вот. Рецепты я не выкладываю. В Москву пока не мотаемся, не ездим. Даже не хочется мне. Хотя вот она под боком совсем. Неохота. То на Новый год болели, то еще что. Вот. Так что особо-то нечего. Ну ничего, будем так вот, по болтушке. Поболтать-то я люблю. Всех своих любимок обожаю. Говорю вам большое спасибо, что вы у меня есть, что вы меня смотрите. Вот. Моим подписчикам, кто на меня подписан, тоже большое спасибо. Заходите ко мне и сюда, и в телеграм-канал мой я оставляю под видео ссылочки. Вот. В Дзен, правда, вот что-то как-то я давно не заходила. Надо мне там видос этот тоже что-нибудь запилить. Вот. Я вас всех очень люблю. Особенно огромный привет Олесе Белгородочке из города Белгорода. Олеся, привет. И Мариночке Черкасовой. Вот. Я вас, девчонки, вообще. Вы моя поддержка, вы моя опора, вы мои подружки. Надеюсь, думать. Всех люблю, всех целую. Побежала я смотреть «Картофан». Обещаю обязательно снять рецептик на этом мультипекаре на своем. Вот. Может быть, даже вместе с Егором уговорю. Не знаю, согласится он или нет, но я точно сниму. Обещаю. Вот. Увидимся в следующем видео. Пока-пока.